Доброе утро, уважаемые телезрители! В эфире телеканалов Якутия-24 и НВК Саха «Утро Якутии». На календаре у нас 15 октября. Это пятница, это последний рабочий будний день. Ну, потому что кто-то и в субботу работает, конечно, бывает такое. Тем не менее, последний будний день этой недели, и это не повод, чтобы... Ну, это повод для радости отличнейший. Да, впереди выходные, поэтому сегодня такой, можно сказать, разгрузочный день, да, можно дела свои отложить на понедельник, но нежелательно, лучше все закончить и уйти с работы пораньше. Как говорится, не откладывай на завтра все, что можно сделать сегодня. Утро сегодняшнее с вами встречаем, как и всю эту неделю, мы, Катерина Винокурова, Павел Танин. И сегодня в нашей программе мы вместе с нашими врачами из приемного отделения перинатального центра узнаем, поговорим с ними, как у них началось дежурство этим утром. Да. Также сегодня в России такое, ну, я бы назвал это знаменательным событие, масштабное. Всероссийская перепись начинается. Она будет вообще максимально, мне кажется, цифровая, потому что очень много технологий будет использоваться, и дистанционные способы переписи, и сами переписчики, которые будут приходить на места, будут использовать планшеты и так далее. Об этом подробнее мы чуть дальше расскажем. Также мы съездим в Табагу и узнаем, какой фильм снимала Рижская киностудия в 1968 году, и побываем на месте съемок, пообщаемся с местными жителями. Да, также затронем тему студенческого спорта, о которой будем говорить с нашими гостями, узнаем много интересного из наших рубрик, ну и, конечно же, в течение нашего выпуска будут нам помогать наши коллеги из информационной службы, которые будут рассказывать свежие новости. Ну а далее ждет вас информация о погоде. Сегодня в центральных районах в 6 часов утра температура воздуха составила -6, -7 градусов. В Заречной группе 6,8 градусов мороза, в южных до -12-13 градусов. В Вилюйской группе -5, -10, в Нижнеленских -7, -10. В западных -7,8 градусов, в Колымендигирской группе от -6 до -15. В Янских -7, -14, на северо-западе -4, -14 градусов. В 6 часов утра температура воздуха в Якутске составила -6 градусов, атмосферное давление 761 миллиметр ртутного столба, ветер северо-западный 2 метра в секунду. Сегодня днем в Якутске небольшой снег, ветер северо-западный 2,7 метров в секунду. Сегодня днем температура воздуха составит 2-4 градуса мороза. Хочется верить, конечно, что все-таки плюсовые температуры хотя бы на +1 градус еще вернутся в нашу жизнь в этом году, но, скорее всего, это просто мечты, которым не суждено сбыться. Они вернутся, но вернутся к нам весной. Ну, я говорю про этот год, там только декабрем все заканчивается. Ну, а прямо сейчас информационная служба нашего телеканала на связи. Свежие новости нам расскажут. Доброе утро, Якутия! Вашему вниманию выпуск новостей. Республиканский реабилитационный центр начал оказывать комплексную реабилитационную программу пациентам, которые перенесли COVID-19. Квалифицированную помощь оказывают многочисленные специалисты. Реабилитационная программа рассчитана на 10 дней. Особое внимание уделяется восстановлению функций органов дыхания. Всего рассчитано принять 50 постковидных пациентов. На сегодняшний день лечение проходят 10 граждан. К нам попадают все пациенты, перенесшие COVID-19, включенный в Федеральный регистр заболеваний. Направление берется от участкового врача. Обязательное требование ПЦР, отрицательный результат на COVID-19, вакцинация, если человек переболел уже 6 месяцев тому назад. А если свежий случай, тогда смотрим анализы ИФА. Антиген, титр антиген Ж.
В Якутске проходит республиканский форум-выставка «Судьба. Моя Якутия» памяти государственного и общественного деятеля Владимира Членова. Программа мероприятия включает в себя пленарное заседание, стратегическую сессию и панельную дискуссию, в ходе которой участники обсуждают развитие транспортной инфраструктуры и связи, а также труды и идеи деятеля. Напомним, Владимир Членов ушел из жизни в январе текущего года. Он являлся президентом Торгово-промышленной палаты республики, членом правления и президиума Торгово-промышленной палаты России. За усердный труд Членову были присуждены звания заслуженного работника народного хозяйства республики, академика Международной академии связи, почетного работника транспорта и почетного полярника страны. Сегодня тот современный облик республики как раз-таки зарождался и сформирован благодаря тем решениям, которые были предложены и решались членом Владимиром Михайловичем. Это и строительство железной дороги до Нижнего Бесяха, это и сегодня активно развивающиеся федеральные автомобильные дороги, это та же реконструкция наших аэропортов. Дорожные службы Ленска готовятся к зиме. В начале месяца техника вышла на улицу. Автопогрузчики посыпали тротуары от гололеда. Сейчас спецтехника ожидает своего часа в гаражном боксе. Работники готовят оборудование к зиме. Необходимо сменить шины на зимние, поменять ковши на отвалы. Ну а к этому часу пока все. Вернемся чуть-чуть попозже. Спасибо коллегам. Мы продолжаем. Самым важным приемом пищи является, конечно же, завтрак. Да, ну и неспроста существует это крылатое высказывание, что ужин отдай врагу, обедом поделись с другом, а завтрак сам съешь и никого к нему не подпускай. Вообще, тысячи людей, миллионы с утра всегда задумываются, чем же позавтракать, потому что это должна быть такой прием пищи, который снарядит человека максимальным количеством калорий на весь день, чтобы продуктивно этот день проводить. Мы предлагаем вам рецепт полезного завтрака, с которым поделится бренд шеф-ресторана «Шпинат и мясо». Мы приготовим сегодня вкусные сырники. Всем доброе утро, меня зовут Андрей Мустяца, я бренд-шеф ресторана «Шпинат и мясо», и сегодня мы с вами приготовим сырники. Итак, для этого нам понадобится творожный сыр, творог, разрыхлитель, соль, сахар, яйцо, мука, и для подачи нам понадобится малиновое варенье, мята и свежие ягоды. Итак, приступим к приготовлению. Для начала возьмем творог. Творог я предварительно протер через сито, чтобы он был более однородным. Можно просто использовать творог, но я люблю еще добавлять творожный сыр. Тогда сырники получаются более нежные и чем-то напоминают чизкейк. Итак, добавляем творожный сыр, яйцо, сахар. Разрыхлитель многие не добавляют. Я недавно на самом деле открыл такую закономерность. Когда добавляешь разрыхлитель в сырники, когда обжариваешь, получается такая хрустящая корочка у них, что придает сырникам неповторимую текстуру, ну и соответственно вкус. Соль, щепотка. Перемешиваем все до однородной массы. Если масса получается жидкая, то добавить муки нужно чуть-чуть побольше. Если такая нормальная, плотненькая, то совсем немножко муки для связки. Буквально пару чайных ложек, чтобы удобнее было формовать. Итак, можно сейчас уже включить нашу сковороду разогреваться на медленный огонь. Тем временем сформуем наши сырники. Делаем шарики. Так, шарики сформировали.
И нужно их теперь обвалять в муке и придать нашим сырникам форму. Если форма будет не идеальная, не расстраивайтесь, они будут все равно очень вкусными. Делаем толщиной примерно 1 сантиметр, чтобы сырники могли равномерно прожариться. Так, сковородочка наша разогрелась. Наливаем растительного масла. Огонь сокращаем до минимума. И обжариваем до готовности на сковороде на медленном огне. Ну, примерно по 1,5-2 минуты с каждой стороны. Так, переворачиваем. И жарим еще примерно 2 минуты. Тем временем подготовим ягоды для подачи. Клубнику порежем на 2 части. Голубика целиком и малиновое варенье. Так, итак, наши сырники готовы. Приступим к оформлению. Выкладываем на тарельку. Поливаем малиновым вареньем. Можно со сметаной, можно со сгущенкой. С любым вареньем, какое вам только нравится. Пробуйте, экспериментируйте, и все у вас получится. Так, украшаем свежими ягодками. Мне кажется, это идеальный завтрак. Итак, наши сырники с малиновым вареньем готовы. Я желаю вам приятного аппетита и хорошего дня. Приятного аппетита всем, кто завтракает. Паш, передаются прям ароматы. И желаем вам тоже приготовить приготовленных сырники, если вы их сырников. сейчас готовите. Тем временем сегодня в России стартует всероссийская перепись населения. По данным ВЦИОМ, около 85% населения примут участие в этом замечательном действии. И она пройдет с 15 октября по 14 ноября с широким применением цифровых технологий. В Якутии будут работать около 3000 переписчиков, и главным нововведением переписи станет возможность самостоятельно заполнить электронный переписной лист на портале госуслуг. А при обходе жилых помещений переписчики будут использовать планшетные компьютеры. Также переписаться можно будет на переписных участках, в том числе в помещениях многофункциональных центров «Мои документы». В этом году, согласно указу президента России, в 3 воскресенье октября будет отмечаться День Отца. Праздник Дня Отца и Дня Матери приходится на одну дату, это 17 октября. Да, но это в Якутии он приходится на одну дату, потому что в Якутии есть свой День матери, республиканский. И вот в этом году звезды совпали, дни совпали, и в один день будут праздники отмечаться. О том, как будут отмечать эти праздники и вообще какая работа у нас сегодня проводится в республике в части по поддержке семей, мы об этом поговорим с министром труда и социального развития Республики Саха-Якутия Еленой Александровной Волковой. Доброе утро, Елена Александровна. Доброе утро. Как планируем отмечать День матери и День Отца в республике? Действительно, в этом году, где 2 знаменательных даты, да, 2 праздника совпали, вот, но это, я бы хотела отметить, что День матери в республике – это день, который имеет свои традиции, историю уже. 28 лет, он в этом 28-й год будет отмечаться в республике. Был учрежден еще первым президентом республики. И, конечно, по традиции мы его начинаем с возложения цветов. Сегодня вот как раз-таки в преддверии Дня матери традиционно каждую пятницу до Дня матери в республике возлагаются цветы в сквере матери. Сегодня с участием руководства, общественности будут возложены цветы. И вот с этого дня начинается уже целый месячник. Опять же, традиционный в течение месяца до 28 ноября. Почему 28 ноября? Потому что в этот день будет отмечаться День матери в Российской Федерации. Поэтому в течение месяца будут по всей республике
Задействованы буквально все это органы местного самоуправления, и образовательные, и культурные наши организации, конечно, органы социальной защиты. Ну, в общем-то, вся общественность так или иначе будет отмечать и чествовать маму, да, матерей, ну, различные совершенно акции, конкурсы, флешмобы. Целый план мероприятий у нас в республике ежегодно утверждается. Вот. Поэтому, Получается, поэтому, Дня матери. поэтому приглашаем активно участвовать, конечно, и наших мам. У нас предусмотрены прямо, так скажем, серия конкурсов. Можно ознакомиться, вот у нас уже опубликованы на нашем сайте, в наших аккаунтах в Инстаграме, можно посмотреть. Очень хорошие, замечательные идут конкурсы для мам и детей, когда можно посмотреть, ознакомиться с талантами наших мам в кулинарии, каком-то там декоративно-прикладном искусстве, ну и так дальше. Ну, это, да, это замечательно, что вот можно как-то творчески проявить себя. Вот второй момент, второй вопрос, точнее, естественно, связан с Днем Отца. То есть какие, может быть, мероприятия не к этому дню запланированы? Безусловно, нас очень радует, конечно, тот факт, что в этом году указом президента России учрежден День Отца. День Отца, и он у нас совпал, вот как мы уже отметили, с Днем Матери в Республике Саха-Якутия. Также это воскресенье. Конечно, запланировано также торжественное возложение цветов к памятнику отца и сына на территории Саха-гимназии. Также будут принимать участие руководство республики, общественность. И, конечно, вот к Дню Отца приурочена целая череда также мероприятий. И они будут также проведены на уровне районов, на уровне органов местного самоуправления. Пожалуйста, принимайте участие, с большим удовольствием приглашаю. Все, что будет предусмотрено, конечно, будет полностью анонсировано, в том числе и на наших информационных ресурсах Министерства труда. Да, приглашаем принять активное участие и мам, и пап нашей республики. Тем более, что День Отца впервые будет отмечаться фактически. Да, у нас в республике День Отца в Российской Федерации, как и в целом по стране, впервые, да, но у нас есть очень хороший также свой региональный опыт. День Отца у нас в республике учрежден также с 1999 года, республиканский, и он отмечается в апреле. Да, весной хотел как раз сказать. Паша, принимай участие в конкурсе. Я уже готов. Елена Александровна, ну, в работе, как в сфере поддержки семьи и детства, какая проводится работа сегодня? Ну, я бы здесь хотела, конечно, первое отметить, у нас много лет в республике, значит, реализуется закон республики об охране материнства, отцовства и детства, в рамках которого предусмотрены целый ряд региональных мер социальной поддержки и в отношении молодых семей, и многодетных семей. Кстати, многодетных семей у нас в республике 31 тысяча. Что вот интересный факт, да? Вот, соответственно, предусматриваются различные, у нас целая система государственных наград предусмотрена. Это что касается с точки зрения и популяризации семейных ценностей, и именно с точки зрения поддержки многодетных, больших семей. Это у нас, конечно, и такие знаки, как, значит, высшая благодарность матери, это материнская слава 3 степеней. В этом году по решению главы республики значительно пересмотрены денежные выплаты вот к знаку материнская слава. Ну и, конечно, это вот государственный знак, учрежденный еще в 2017 году, это мать-героиня, которую получает, значит, многодетные мамы, имеющие, воспитывающие 10 и более детей. Вот. К этому государственному знаку также предусматривается денежная выплата в размере 1 миллион рублей. Вот. Таких мам у нас вот, уже после учреждения данного государственного знака в республике 21 мама. Вот. Ну, и, конечно, что касается мер социальной поддержки, вы знаете хорошо, что реализуется региональный проект «Финансовая поддержка при рождении семей» в рамках национального проекта «Демография». Этот
региональный проект позволил существенно расширить, конечно, тот объем мер, который предоставляется семьям с детьми, в частности, при рождении детей. И сейчас, конечно, она выстраивается постепенно, она каждый год совершенствуется, эта система. Вы знаете, что сейчас при рождении ребенка до 3 лет, да, есть ежемесячные пособия. Вот при рождении первого ребенка, значит, мама уже может претендовать на определенную выплату, ежемесячная выплата в размере прожиточного минимума. Да. При рождении второго ребенка такая же выплата есть, но она сейчас, правда, выплачивается из федерального материнского капитала, но такая возможность тоже предусматривается. При рождении третьего и последующего ребенка также это отдельная совершенно, значит, субсидия, также существует ежемесячная выплата в размере прожиточного минимума, да, вот до 3 лет, который позволяет, в общем-то, поддержать доход семьи, понимая, что рождение каждого последующего ребенка – это, конечно, увеличение, дополнительная нагрузка на, так скажем, доходы. Да, На бюджет семьи. Да, конечно. Вот. Это вот что касается ежемесячных. Целый ряд единовременных выплат, да, то есть это и материнские капиталы при рождении, и, соответственно, значит, с этими мерами можно ознакомиться у нас на наших сайтах, Инстаграме. Пожалуйста, обращайтесь. Елена Александровна, спасибо вам большое, что вот в это утро предпраздничное, я бы сказал, пришли в нашу студию. С наступающим вас праздником поздравляем. Мы знаем, Спасибо. что вы многодетная мама. Спасибо большое. Я хочу тоже, пользуясь случаем, конечно, поздравить всех наших мам и всех наших отцов с этими замечательными днями. Да, поблагодарить всех вот за такой очень ответственный, очень сложный, но благодарный труд родительский труд. Всем пожелать, конечно, здоровья, в первую очередь мамам, папам, детям, родителям. Вот. Ну и, конечно, семейного благополучия. Спасибо. И вам того же. Что ж, отлично, что в эти выходные будет двойной праздник, да, как его провести можно? Символично, я бы даже сказал. Его можно провести, допустим, сходить в музей. Да, А так, энергичной красочной живописью отличаются работы художника Анны Бирштейн. Ее произведения находятся в многочисленных музейных и частных собраниях. Художник Анна Максовна Бирштейн родилась в семье художников Макса Бирштейна и Нины Ватолиной в 1947 году. Ее произведения экспонируются в Государственной Третьяковской галерее, Музее современного искусства и во многих региональных музеях страны. Она награждена дипломом фонда Его Королевского Высочества принца Майкла Кентского за благотворительные инициативы. Анна Бирштейн очень необычный человек и необычный художник. Все ее работы окрашены такой эмоциональной, жизнерадостной тональностью. Не зря искусствовед Сарабьян говорит, что в этом ее сила ее таланта, так как она несет вот этот заряд жизнелюбия, жизнеутверждения. Она очень любит французскую живопись, Матисса, и ей присущ такой очень декоративный, яркий, экспрессивный язык художественный. Не зря все экспрессионисты, конечно, используют такие авангардные техники, это яркая декоративность, многоцветие, так как они показывают не просто действительность на полотнах, а они чаще показывают, выражают, вернее, свое внутреннее состояние, свои чувства, свою эмоциональность, свое отношение к действительности. В экспозиции нашего музея представлен портрет художницы Ирины Мещеряковой, кисти Анны Бирштейн. Вообще Анна Бирштейн говорит, что она очень любит писать портреты знакомых ей людей. Изображение на глазах у зрителя складывается из почти физически ощутимых энергичных движений руки художника. Энергия движения позволяет художнику чувствовать себя свободно, и эта свобода очень прямо, без потерь переносится на холст. В движении
все тяжелое, наносное, оно все смазывается, переосмысляется, и остается только чистое, яркое, красивое, жизнерадостное. Вся стратегия жизни Анны Берштейн – это движение, это ее образ жизни, это образ ее творчества. И на картине, на этом портрете мы видим, кстати, и свободного художника, так красиво лежащего на яркой тахте. Главное жизненное кредо Анны Максовны Берштейн – через все радость. Действительно, через все радость, таким вот зарядом жизнелюбия делится с нами художница Анна Берштейн. Да, ну а вы можете поделиться с нами, дорогие друзья, своими хорошими новостями или своим зарядом жизнелюбия. Да, номер WhatsApp 8 914 273 4488. Поздравления, у кого-то может быть день рождения, просто хорошего дня, хотите пожелать всем или доброго утра для всей республики, пожалуйста, отправляйте свои сообщения, мы их обязательно озвучим, прочитаем и к вашим поздравлениям, как полагается, присоединимся. Ну и, конечно, не забывайте подписываться на нашу страничку в Инстаграме «Утро Якутия». Подписывайтесь и следите за последними новостями. Да, если вдруг пропустили наши выпуски, можете посмотреть на YouTube-канале нашем. Там все всегда выходит. Можете посмотреть, пролайкать, поделиться с друзьями. Тем временем мы продолжаем. И продолжаем мы цикл фильмов о Табаге. Так, например, сегодня расскажем о том, как в Табаге снимали целый фильм. Рижская киностудия приезжала, причем удивительно, это было давным-давно. В далеком, да, 1968 году. Фильм, кстати, невозможно найти в интернете, но тем не менее мы смогли его найти и поговорить с очевидцами тех событий. Мало кто знает, но в далеком 1968 году в селе Табага Рижская киностудия снимала фильм под названием «Утро долгого дня». Здесь снимали натурные съемки и в основном снимали сцены с участием массовки, где, например, мужчины окунались в прорубь на реке Лена. Старожилы до сих пор помнят эти времена. Вот когда эта музыка начиналась, душа останавливалась. С первых черно-белых кадров яркие воспоминания. 1968 год. Старожил села Виктория Николаевна вспоминает. Съемочная бригада Рижской киностудии обратилась за помощью в сельсовет. Фильм о гражданской войне «Утро долгого дня» известный режиссер Ада Нелетнеца решила снять в Якутии. Перед съемками из Риги приезжали сценаристы, изучали местность Табаги. После решили, будут снимать. Я в это время была председателем сельского совета. Они сразу обратились ко мне за практической помощью. Им нужны были некоторые материалы, нужны были люди для съемок. Эту драматическую сцену расстрела красноармейцев снимали на реке Лена в районе Табагинского мыса. В массовке местные жители. А табагинец Захар Федотов ради искусства решил даже окунуться в прорубь. Женщины и дети участвовали в массовке. Например, сцену на базаре снимали именно в Табаге. Жену погибшего генерала снимали на Табагинской улице. А местные трактористы доставали лед и жгли дымовые шашки во дворе дома номер 60 по улице Центральной. Лошади и повозки также помогали доставлять селяне. Скажи, а как зовут твою землю? Латвия. Латвия? Я никогда о такой стране не слыхала. Ты, наверное, очень скучаешь по ней? Тебе хочется вернуться домой? Конечно. Мы у друг друга, помню, спрашивали, как поприветствовать, например, друг друга. Вот по-латышски приветствие «добрый день», по-моему, «лабден». А благодарность, говоришь, спасибо, «палдес». Наталья Иннокентьевна признается, о кино и не мечтала, когда в детстве собирала фотокарточки киноартистов, а сейчас в руках держит свою. Созвездие латышских актеров – Олдис Пуцитис, Эдгар Гергенсонс, Геннадий Нилов и якутские актеры – Христофор Максимов, Мария Кривогорницына, Наталья Христофорова. Кастинг начался с фотопроб, где якутскую красавицу Наталью заметили и через несколько месяцев пригласили на кинопробу в Ригу. Он очень высокий был. И у нас была первая сцена, когда мы, я уже не помню что, но мы разговариваем с ним.
И когда нас рядышком-то поставили, если брали крупный план, то если на него наводят, то меня не видно. Если на меня, то его не видно. Поэтому мне, чтобы как-то я была повыше, меня ставили на ящичек. В советские времена Латвия была одной из лидирующих республик в кинопроизводстве. Многие киношедевры снимали на Рижской киностудии. Например, фильм «Долго дорога в дюнах» и многие другие кинокартины. Выпускница знаменитой «Щепки» Мария Егоровна вспоминает, роль в фильме – это случайность. Училась на первом курсе. Вначале попала на фотокастинг по рекомендации оператора Никандра Савинова, а затем прошла съемочный кастинг и уже в 1967 году осенью приехала в Ригу. Повезли в 140 километрах от Риги в город Валмера. И оттуда еще из Валмеры мы каждый день ездили в 30 километрах местность Аустроза. И там они, оказывается, построили местность Сосылцицы. Ну, приезжали же, все видели. Ну, конечно, очень хорошо построили, но мне не понравилось там это. Слишком большие деревья. И совсем другой там это вид, не якутский. Там есть сцена, где горит этот огромный такой сарай, конюшня, там лошади стоят. И этот сарай сгорает, и я должна была этих лошадей выпустить. Они от пожара вообще страшные были, и я вот под шейкой их вот так проходила и все пускала. Ой, так там орали, испугались сами, которые снимают, да, группа. Потом мне аплодировали. Сейчас у актеров теплые воспоминания. Особенно ценны редкие минуты, когда они обменивались опытом во время совместной работы. Актер Христофор Максимов сыграл запоминающую роль в этом фильме. Но большинство якутян знают его как композитора, автора многих песен, многие из которых стали народными. Рекорд популярности старых картин еще не побит, ведь до сих пор это старая классика. Теперь это черно-белые кадры, бесценный архив. Фильм уже не найдешь в интернете. Мы каждый раз ходили на этот фильм, в клуб, и смотрели. Вот это тетя Маня, а вот это сидит Хантан, а вот там вот наши же ныряют. И вот знаете, сколько фильм показывали, столько раз мы и ходили. Старожил села Виктория Николаевна признается. После съемок получила от Рижской киностудии благодарственное письмо. Но оно безвозвратно затерялось, как и та эпоха. А хорошее кино осталось навсегда. Ирина Григорьева, Григорий Николаев, село Табага. Вот так вот история и хранится, хотелось бы сказать. А прямо сейчас наши коллеги из информационной службы вновь готовы поделиться свежими новостями. Передаем слово Ивану Лазаренко. В эфире новости. Доброе утро. В Амгинском наследии завершается реконструкция зрительного зала Дома народного творчества имени Федота Потапова. Работы ведутся в рамках национального проекта «Культура». В прошлом году специалисты Дома культуры выиграли грант на сумму 11 миллионов 800 тысяч рублей. Часть средств на ремонт была выделена из бюджета администрации Амгинского наследия. Выполнен демонтаж полов, потолков, стен и сцены. Также внутри зала построена лоджия на 18 мест и рабочее место для звука и светооператоров. На сцене зрительного зала будет установлен светодиодный гибкий экран с 2 кулисами. Раньше зрительный зал имел 280 мест, а после капитального ремонта у нас появится лоджия на 18 мест. Появится больше посадочных мест. Надеемся, что в конце ноября все ограничения снимут, и мы откроем свои двери для наших зрителей с новой программой и с новыми проектами. С 14 октября у граждан появилась возможность подать документы для включения в реестр коренных малочисленных народов через многофункциональные центры государственных и муниципальных услуг. Подать заявление о включении в реестр могут не только граждане, но и общины, что очень удобно для тех, кто живет в отдаленных и труднодоступных местах. Теперь россиянам не придется готовить пакет документов, чтобы подтвердить свою национальную принадлежность. Уполномоченные органы будут сами получать необходимую информацию с помощью системы межведомственного взаимодействия. Полноценно такой порядок заработает с 7 февраля следующего года.
Список граждан, которые относятся к коренным малочисленным народам, будет формировать Федеральное агентство по делам национальностей в электронной форме. Издан первый юкагирско-русский словарь. Он содержит свыше 5900 лексических единиц языка лесных юкагиров. Значительное количество слов иллюстрируется примерами. Свет ночью, иногда рано утром, иногда днем. Ну, как им заблагорассудится, так они и появляются. И начинается их появление, если можно сказать так, именно отсюда, из приемного отделения. Сюда поступают женщины, здесь они оформляются, и начинается, собственно, увлекательный и очень важный процесс подготовки к родом. И о том, как работает отделение, нам сейчас расскажет заведующая отделением Наталья Чупрова. Наталья Вячеславовна, доброе утро. Ну, расскажите нам немножко о вашем отделении. Каков процесс попадания и что с женщинами происходит после? Доброе утро. Перинатальный центр является учреждением родовспоможения 3-го уровня. Здесь максимально сконцентрированы беременные высокой группы риска и с преждевременными родами со всей республики. Вот за весь период с момента открытия через наше отделение прошло где-то 43 480 пациентов, из которых было госпитализировано 31 тысяча. Да? За прошлый год эта цифра у нас 13 150. За 9 месяцев этого года к нам обратилось 10 115 женщин, из которых госпитализировано 6 650 и оказано, соответственно, 3500 консультаций. Ну, оказание плановой и экстренной акушерской и гинекологической медицинской помощи осуществляют доктора перинатального центра, которые окажут всю необходимую специализированную помощь в любой ситуации, начиная от простой консультации и заканчивая состояниями, угрожающими жизни и здоровью матери и ее будущего ребенка. Наше отделение оснащено всем необходимым оборудованием для проведения полного комплексного обследования. Можем это посмотреть. Давайте пройдем, посмотрим. Да. То есть здесь мы проводим комплексное обследование с момента поступления, проводим весь диагностический спектр, это начиная от кардиотокографии, заканчивая ультразвуковой диагностикой. Простите. Да. Не волнуйтесь, не переживайте, все хорошо. Скажите, пожалуйста, вот женщины, которые готовятся стать мамами, что им надо иметь в тревожном чемоданчике, прежде чем поступить, в котором они поступают к вам в приемное отделение? Так, ну, прежде всего это документы, паспорт, полис, НИЛС. Было бы очень хорошо, если бы они имели с собой еще копии этих документов. И все необходимое. Сейчас у нас есть уже готовые такие тревожные чемоданчики, которые продаются, где есть все необходимое для поступления к нам.
Ну а вот интересно, за последние сутки сколько к вам поступило уже женщин и сколько, может быть, родилось уже детишек? Сейчас на утро я могу сказать, только за сутки у нас на сегодня обращений было 56, из них где-то 45 поступило. Вот сколько родов, я с утра такую статистику пока еще не узнала. А сколько человек работает, в каждую смену, выходит на смену, сколько человек встречают будущих мам в вашем приемном отделении? Днем у нас еще оказывается плановая госпитализация, поэтому у нас дневного персонала больше. Ночью у нас 2 акушерки, медсестра, это где-то порядка 6 человек в ночное время. Днем чуть побольше. Но ведь одно из важных, на мой взгляд, один из важных моментов при поступлении женщины, которая готовится вот стать матерью, это ее настроение. Вот, как-то психологически настраивают ли ее ваши сотрудники, кто принимает их? Конечно. Что происходит? С каким настроением они встречают? Мы стараемся, если женщина, допустим, нервничает, бывают такие экстренные ситуации, да, по-родительски, по-отечески как-то приободрить. И давайте мы еще раз обратимся к будущим мамам, чтобы они более ответственно, наверное, подходили к своему будущему материнству. Что им надо в первую очередь знать и о чем думать, когда они к вам едут? Я думаю, всю необходимую помощь мы здесь им окажем, и им нужно быть уверенными, что всю необходимую помощь они у нас получат. Да, еще хотелось бы отметить, что в связи с пандемией, да, у нас второе гинекологическое отделение с апреля 2020 года было перепрофилировано в акушерское инфекционное отделение, и туда к нам поступают уже женщины с подтвержденным ковидом. И число этих госпитализаций у нас растет. Если за 2020 год у нас это было где-то 3,4% всех госпитализаций, то за 9 месяцев этого года это уже 5,6%. За весь период пандемии прошло где-то 1200 пациентов через это отделение, через обсервационное. Спасибо большое. Тогда еще раз мы хотим обратиться к людям, что носите маски, перчатки и берегитесь ковида. А женщинам, которые в ближайшее время сюда поступят, мы желаем легких родов, а их будущим малышам здоровья и всего самого хорошего. Ребята, передаю вам слово. Спасибо, Александр, спасибо. Да, огромное спасибо, огромное отдельное спасибо всем врачам этой смены, которые сегодня помогли появиться на свет маленьким человечкам и вообще в целом всем врачам. Да, которые принимают в этом всегда активное участие. Еще раз спасибо Александру за эту информацию, за такой экскурс замечательный, интересный с самого утра. А прямо сейчас небольшая пауза, после которой мы вернемся к вам и поговорим о развитии студенческого спорта. Оставайтесь с нами. Доброе утро! Вы смотрите «Утро Якутии» на телеканалах НВК Саха и Якутия 24, 15 октября на календаре. Да. Сегодня, между прочим, Международный день сельских женщин празднуется. Это праздник, который проходит под эгидой ООН. А также отмечается Международный день мытья рук. Мне кажется, праздник особенно актуальный для последних 2 лет. Какие еще события в этот день отмечаются, какие события произошли в разные годы в этот день, узнаем из нашей традиционной рубрики. На календаре 15 октября и в этот день празднуют Международный день белой трости, Всемирный день мытья рук, Международный день сельских женщин, День создания адресно-справочной службы Российского государства. По народному календарю в этот день отмечается память 3 мучеников – Киприана, Иустины и Феоктиста. Эта дата на Руси считалась днем очищения от наваждений и избавления от злых духов. Девушки на Куприяна собирались на вечерки, но не играли и не веселились, занимались рукоделием и за работой пели грустные песни. Приметы.
Если скот, выпущенный на пастбище, поворачивает обратно во двор, холод или снег уже близко. Олени сильно бодаются рогами к непогоде, радужный круг вокруг Луны, к ветрам и ненастью. В этот день начинается ссылка Наполеона Бонапарта на острове Святой Елены в Атлантике. Завершено строительство Кёльнского собора. Вышел на киноэкраны первый в Российской империи короткометражный художественный фильм. Первый сбор труппы театра «Современник». Введен в действие крупнейший в мире нефтепровод «Дружба». В Париже на Монмартре открыли стену любви, на которой на 311 языках написано «Я тебя люблю». Родились в этот день Михаил Лермонтов, русский поэт, прозаик, драматург. Фридрих Ницше, немецкий философ, филолог, поэт. Марио Пьюза, американский писатель, критик, сценарист, автор романа «Крестный отец». Вячеслав Бутусов, российский рок-музыкант. Павел Майков, актер театра и кино, телеведущий, музыкант. Николай Басков, народный артист России. Елена Дементьева, российская теннисистка, олимпийская чемпионка. Анна Хилькевич, российская актриса кино и телевидения. Именины празднуют Андрей, Анна, Борис, Василий, Георгий, Давид, Иван, Константин, Михаил, Петр, Степан, Федор. Мировой рекорд в массовом бейс-прыжке с моста установили на фестивале бейс-джампинга. С пешеходного подвесного моста длиной 439 метров одновременно прыгнули 28 бейс-джамперов. Таким образом был побит рекорд 2019 года, когда совместный прыжок совершили 27 спортсменов. По словам организаторов соревнований, в этом году прибыло рекордное количество участников. По информации организаторов, за 3 дня спортсмены совершили более 800 массовых показательных и акробатических бейс-прыжков. Да, 28 – это новый мировой рекорд. Будет потом видео и фото подтверждение, но пока предварительно рекорд установлен. Немножко поделитесь вашими эмоциями. Трудно ли было? Дала ли погода? Дал ли... Трудно, страшно. Страшно. Трудно, но команда очень сильная. Сильная, спрыганная – это все-таки не первый наш рекорд, а уже 4-й мировой рекорд. Команда очень сильная, команда мощная. Погода нам подфартила. Мы ломались, делать или не делать. Приняли решение сделать и не ошиблись. Ну, это экстремальный спорт, а мы сейчас поговорим о спорте студенческом. Да, в нашей студии сегодня президент некоммерческого партнерства Национально-студенческая футбольная лига, это Андрей Стукалов, и Сергей Крюков, исполнительный директор некоммерческой организации Ассоциации студенческого баскетбола. Доброе утро, уважаемые гости. Доброе утро. Как вы в режим еще не вошли? Понимаем, процессе. Да? Джетлаг еще не отпускает. Насколько мы знаем, вы вот успели поработать уже с Северо-Восточным федеральным университетом. Какая-то работа прошла. Какие впечатления? Что грядет? Ну, знаете, вчера мы заключили договор. Национальная студенческая футбольная лига и Ассоциация студенческого баскетбола. Договор с Северо-Восточным федеральным университетом о участии в лиге и о проведении международных соревнований, всероссийских форумов и так далее. Единственное, что могу сказать, что действительно очень крупный университет, серьезная инфраструктура, я вам скажу, очень спортивный ректор, который подобрал достаточно толковую команду, которая сегодня участвует в соревнованиях, организовывает соревнования среди детей и достаточно успешно, учитывая то, что команда Северо-Восточного федерального университета в Красноярске прямо с первого же захода взяла бронзовые медали. Мы знаем, что итоги экспертного совета будут проходить впервые в нашей республике. Да? Какие основные обсуждения, расскажите? Сереж? Ты как член экспертного совета? Якутск действительно является одним из центров развития спорта на Дальнем Востоке. Ассоциация студенческого баскетбола имеет уже давние традиции, начиная с 2012 года, когда началось объединение федеральных университетов
на базе Северо-Восточного федерального университета был создан отдельный дивизион Ассоциации студенческого баскетбола. Там в среднем играет 7 мужских команд. Это достаточно большая аудитория. И когда мы вчера зашли в зал, я увидел огромное количество ребят, якутов, которые занимаются баскетболом. Меня, откровенно говоря, это поразило. Экспертный совет направлен на объединение сообщества, которое занимается развитием физической культуры и спорта в Якутске. Да, будут затрагиваться различные вопросы, связанные с организацией работы студенческих спортивных клубов, взаимодействие вузов и студенческих спортивных лиг, проблематика, та, которая есть на данный момент в спорте, вопросы инфраструктуры, вопросы подготовки тренеров, все злободневные вопросы, которые на данный момент существуют в нашей сфере. И буквально недавно, вот примерно по этому же сценарию, мы подписали договор с Северо-Кавказским федеральным университетом именно о создании центра региональных лиг по различным видам спорта. И вот я думаю, что сегодня мы также на экспертном совете обсудим именно на базе Северо-Восточного федерального университета создание вот этих региональных лиг Дальнего Востока. Ну вот вообще суммарно вы сказали, да, что в принципе Северо-Восточный федеральный университет сегодня и результаты показывает, и инфраструктура достаточно большая. Но вообще в целом для развития студенческого спорта в России что очень необходимо? Студенческий спорт у нас сейчас в тренде. Да, то есть после проведения крупнейших международных форумов, таких как Универсиада в Казани, Универсиада в Красноярске, роль студенческого спорта очень сильно выросла. Олег Васильевич Матыцын, нынешний министр спорта, это выходец из студенческого спорта. И, конечно же, сейчас роль студенческого спорта становится все больше и больше. Ключевой проблематикой студенческого спорта является несколько моментов. Первое – это инфраструктура. Все-таки нам не хватает качественных футбольных полей, качественных баскетбольных площадок, где есть необходимое количество для зрителей. Даже там, где есть эти залы, там времени не хватает. Поэтому инфраструктура, наверное, является одним из ключевых камней преткновения, хотя сейчас в эту сторону проводится большая работа. Следующий момент – это квалификация тренеров и менеджеров, которые работают в студенческом спорте. Для того, чтобы собрать аудиторию студентов, тех людей, которые будут приходить и болеть за свои команды, необходимо выстроить правильные маркетинговые коммуникации, необходимо создать бренд. Для этого необходимы, конечно же, квалифицированные специалисты. И именно менеджмент в студенческом спорте начинает только зарождаться. Тренерская история также еще, наверное, советское наследие, да, она была по остаточному принципу. То есть учителя, преподаватели физической культуры продолжали вести какие-то секции по видам спорта. А мы понимаем, что на данный момент на базе вузов формируются полноценные команды, которые могут конкурировать даже с профессиональными. Поэтому квалификация тренерских кадров должна быть на самом высоком уровне. Кадры решают все. Ну, вот Сергей уже отметил, что вчера он встречался со студентами-баскетболистами. Как обстоят дела со студентами-футболистами? Вчера мы тоже встречались со всеми, не только футболистами, но и региональными нашими представителями. Федерация футбола Республики Саха, представители футбольных клубов, ну и, конечно же, вся команда Северо-Восточного федерального университета. Мы вчера с коллегами наградили их грамотами, медалями, ребятам было это очень приятно. Ну и, в общем-то, учитывая, что вчера я выяснил, что ректор университета очень любит футбол, то если мы вчера играли в баскетбол, как бы такой товарищеский матч, на следующий раз решили и договорились, что сыграем в футбол. А кто, кстати, выиграл матч? У них был товарищеский, они даже не считали счет. Но играл и проректор, играл и руководители кафедр физической культуры, непосредственно сам Сергей Владимирович принимал участие. То есть достаточно интересно. Только я не играл, потому что я, в общем-то, не умею играть в баскетбол. А вот в следующий раз, когда будет футбол, то сыграем. Отыграетесь. Да. Ну вот на этой ноте позитивной, я считаю, мы с вами прощаемся. Спасибо большое, что пришли в эту студию. Надеюсь, что вот эта совместная работа, она приведет к конечной вот этой цели, она принесет свои плоды, которые от этой работы ожидаются. Да. Надеемся вас увидеть не раз еще и в нашей студии, и в нашей республике. Вот особенно после футбольного матча, который обязательно будет. Приглашаем вас сыграть и в баскетбол, и в футбол. Обязательно. Спасибо и вам, что поднимаете темы студенческого спорта. Спасибо. Спасибо вам за участие. Плодотворного вам дня. Ну что ж, на этой прекрасной ноте мы с вами прощаемся. Желаем вам отличных выходных. Занимайтесь спортом, отличных вам праздников.
Да, чтобы не болели, потому что осень прошла, зима наступает, время ОРВИ и так далее. Берегите свое здоровье, берегите себя и своих близких. Хорошего вам настроения, отличного дня, отличных выходных.